Мы поем, с конем! вас, придурка, надумался ввести его мело. <свят> Тема игры. Ремонт. Значит, как должно пройти выступление? Поплёшь, да? Как должно пройти выступление? Стыксы. Ребята, собрались, поехали. <свят> <свят> через да, <счет, замокивая>, да. <свят> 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 Шапку на улице холодно. Ну мама, она не водная! А ведь шапку она тебя отца досталась! Ну блин! <плодисменты> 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 Продолжим фантастику! Давай. Гаишки на трассе остановил экстрасенс! <плодисменты> <свист> да, Куба, ремень пристегнут, с ваших штрафов на 100 гривен. За ремень 500 гривен! Ничего не знаю, работа такая. 500 гривен хочешь? А ну смотри сюда. Ты не гаишник. Я не гаишь. Ты там адеквата. Станислав Викторович за Владуста. Я Станислав А я твоя студентка, до повода Да, повод, а повод. да, <свист> да до Конечно, иди! Только оставь мне гривен! Зачем? На ремонт там Примерно, стал... а тебе нет, потому что мы Ну короче, земли игры посвящает песням про дверной косяк. Так, мужики, ну и кто в мою обуви пошел курить? Походу, Светка. Так, ладно, я в твоих покурю. Какой ну у тебя размер? 36-й. Блин, вокруг не пары!